на свадьбу. Да, да, да. не считается. Пройдем вокруг, снимем. Сумасшедший ветер будет. Ну, высота такая приличная на камеру может оно и правдоподобно выглядит высота приличная горизонт открывается очень хорошо вот я не знаю высота тут больше чем телефон наверное если брать до самой туда низменности Просто склон очень такой плавно, плавно, можно за пешком сходить. поднимемся наверх опять. Вот такие крутые металла. Вот чья-то нога. Это чья-то нога была. проповедь под таким флагом находится целая могила был канавалов когда... вот значит вот там проходит трасса вот так она идет там заворот сейчас мы приблизим покажем все вот где деревья насажены тут трасса вот так вот так едешь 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 и вот туда заворот потом вот так вот так и вот там буквально еще километров 6 российская граница вот значит сейчас приблизим покажем там таврия стоит на которой мы приехали где-то полкилометра удаленность. Держу, но руки шатаются. Тяжело очень держать ветер. Ух ты, -мо. Вот она талая. Ух ты, даже ветром шатает миллиметры в руки и уже поймать тяжело. Ну вот, вот она талая наша. Вот так вот отдалили и того и не видно вот значит пойдем далее и тут такие ступеньки у нас значит можно подниматься опускаться вот там везет автопоезд что-то на стол он дом так все время по ступенькам, по ступенькам. В течение 10 минут поднимаешься, наверное. Вот был памятник разрушенный, значит, вот такой тут. С надписями, вот все. Толщина металла огромная. Ну, вот так значит я привожу вот палец, то есть толще пальца, металл и все это пробито. Вот дырки от осколка в таком металле. То есть броня и все пробитое. Значит, тут братья наши однополчане похоронены. Вот такая тут вывеска. Донбасс ⁇ наша родина. Вот такой флаг у нас развивается здесь. Батальон Восток. осколки собранные. Вот колокол такой, значит, тут находится. Попроб... Звонит. Здесь ребята похоронены. Идем далее. очень много ступенек очень долго надо перебирать ногами время где-то около 7 часов вечера ну пол седьмого может без 27 вот житель совой могилы такой есть у нас живой настоящий еще такой памятник их очень много здесь сверчки тут сверчат все ветер пропал вообще вообще ветра нет спустился только наполовину где-то а уже ветра нет вот тут пацаны Что еще показали значит вот все пробито даже урны пробиты в дырках вот от вражеских пуль Вот значит такое дерево. Вот сестрички колорадского колеру, которые мы носим. Вот, вот гильза лежит. Память кому-то. Вот значит пуля вырезалась в столб. Вот такая вот дырочка круглая. Это пуля чего-то. От автомата какого-то. В каждой в каждой уровне, в каждом столбе есть дырки. Вот это все побитое вот осколками. То есть вот у нас с дырками, столб с дырками. Вот тут, надеюсь, видно. То есть кто здесь находился, давно лежат в земле. Вот столбы фонарные, столбов этих фонарей уже нет. Только он дырки в столбе. которого-то похоронили Такая прогулка по парку вечерняя не знаю слышно не слышно где-то и соловьи поют сидят на елках здесь Чего только нету, как говорится. Тут строительство какое-то, демонтаж церкву уже уже демонтировали, уже по новому сложили. Дядька Максим в этом фильме не снимался, поэтому рекомендуется смотреть детям до 16 лет. век пришли к следующим. Памятные плиты. И здесь вот имена и фамилии тех, кто погиб еще в Советскую войну. В сражении за Саур могилу. То есть очень много вот такие плиты. Очень много имен. 43 году. Сейчас приблизим. Сражение в районе стола Могилы. Еще плиты здесь есть. Здесь были когда-то бои Вот разбили Какая-то кибитка была Теперь дальше Вот он танк стоит Настоящий танк Конечно уже давно стоит Уже у асфальта рос его длина метров 607 наверно все вот такие гусеницы у него покопы тут все все настоящая металлическая вот самоходная пушка на таких катках ствола. орудие uh -huh. Uh -huh. ну и подошли к миномету вот он миномет значит вот так выглядит в реалии вот 120 миллиметров Ну и здесь тоже похоронены братья-ополченцы. Сейчас подходить далековато. Туда мы сейчас приблизим, покажем. Вот. Тоже большое количество могил. Вот. Ну на этом, наверное... И закончим наш репортаж отсюда.